Дождь за окном конкретно хреначит. Октябрь на убыль пошел, ноябрь потом озадачит, сказав: «А я вот пришел». Вспоминается лето, черт побери, с безумным пеклом своим. В лужах вижу я пузыри, в общем, какой-то экстрим. Дождик долбит только сильней, ветер вторит ему, с каждым днем лишь только темней. Принесла осень нам тьму. Романтична, конечно, погода, но для сравнения лето. Чудесное же время года, когда ходили все мы раздеты. Я боялся, хопер закипит, когда солнце палило нещадно. Ну вот дождик по крыше стучит, в общем, вообще беспощадно. Ветер, дождик и тьма. Чудесно осеннее трио. Скоро придет к нам зима. Думаю, будет игриво.